Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня вам представляю очередное видео «Испытание лодки номер 4». Наконец-то пришло время ее испытать. Что я хочу сказать? Доволен я ей практически больше, чем хотел. То, что планировалось, все получилось. Остойчивость, сами видите, на уровне. Ходовые качества вполне меня устраивают под мотором 9,8 лошадиных сил. С одним пассажиром или штурманом она идет около 30 км в час. На 100% я ручку газа не выкручивал, не имею такой привычки. Так что меня, в принципе, это вполне устраивает. С двумя человеками на борту скорость в районе 26,5 км в час. Тоже вполне устраивает это. Самое главное, меня интересовала ее остойчивость. Но в этих габаритах она получилась, по моим меркам, очень хорошая. То есть стоять в лодке я могу в полный рост. Вдвоем мы расходимся бортами, меняемся местами с кормы на нос. Вполне это, я считаю, приемлемо. Много рассказывать не буду про нее. В принципе, все, что хотел, я рассказал в предыдущем видео о ее постройке. Так что, наверное, смотрите, и каждый для себя вывод сделает сам. Получилась она удачной или не получилась. Удачные ободы или неудачные. Для меня, еще раз повторюсь, я считаю, что это оценка больше, чем хорошо. Единственное, хотелось бы вес килограмм 60-50, но с другой стороны, при таком весе она была бы менее устойчивая на стоянке. То есть забираться через борт с воды у нее было бы уже проблематичнее, могла бы перевернулась. В данном случае вес лодки 80 килограмм, и из воды забраться в лодку вообще не представляет никакой проблемы. Лодка не переворачивается. Не понравилось, что единственный вопрос у меня к ней есть, это настройка мотора. То есть ранец имеет наклон примерно 8 градусов, и на скорости свыше 20 км в час вода по ноге мотора поднимается вверх, и появляются петухи, так называемые. Ничего критичного, в салон не забрызгивает, но это мало эстетично. То есть вопрос буду решать по мере необходимости, или центровкой лодки, то есть носовой рундук буду пригружать, или регулировать ногу мотора, переставлять на второе отверстие, на третье, как повезет, в зависимости от загрузки. И как самый радикальный крайний способ, возможно, сделаю косынки из ПВХ, приклею их на транец и кринолины, так называемые, чтобы петухи не поднимались высоко, а ограничивались высотой транса. В общем-то, все на этом. Предлагаю посмотреть результаты испытаний. Всего хорошего, до свидания.
Ну, я покупал такие помощнее. Нажми вот это. Сейчас нажми. Вдох. Ну, сразу пригрузился.